Так, и снова всем здравствуйте. 1,5 года назад поменял я опорные подшипники на передней стойке. Поставил вот такие вот СТ 54 325 4М 400. Снял только из-за того, в принципе, я не знаю, родные это или не родные, они вообще не вращались. И как сейчас выясняется, внутри не было просто-напросто смазки. Тут ломаться-то нечего. Просто вот стоит. Я не знаю, из чего она сделана. Второпластовая, может быть, какое-то колечко. И просто-напросто здесь не хватает смазки. Это я не стал их выкидывать. Смотрю, они не раздавленные. В хорошем состоянии. Думаю, что их выкидывать? Эти подшипники, может быть, еще пригодятся. Это старая советская закалка еще. Ничего не выбрасывать. Значит, беру теперь литол. Внутрь сейчас заложил смазки. Много здесь все равно ее не положишь. Лишнее выдавится, потому что здесь негде ее размещаться. Смазки-то негде в этом подшипнике. И назад собирается элементарно. Когда я их снял, они, как я и говорил, даже не проворачивались. Я их еле разработал. Попробовал разобрать. Испугался, что-то думаю, сломаю пластмасски. А оказывается, они легко отверткой поддеваешь и снимаются. В смысле, разбираются. Все, вот они. Элементарно теперь мягенько вращаются, и все. Это я их на всякий случай подготовил. Мало ли, сейчас буду снимать, там не получится разобрать, смазать, или расплющится, раздавится. Вот, ну что ж, ладно, теперь приступим к тому, что буду снимать переднюю стойку. Начну я с того, что замерю сейчас вот ниточка с отвесом. Так вот делаю. Так, сверху сейчас 20, а снизу, естественно, потом замерю исхождение после этого всего. Снизу 21. Ну вот, на это я буду и рассчитывать. Сверху 20, снизу 21. Но все равно схождение я потом еще проверю. Тоже у меня есть видео. Регулировка развала схождения. Так, ну что, сейчас подготавливаю весь инструмент, поддомкрачиваю машину, снимаю колесо, а потом буду дальше показывать. Пока замочил болтики, гаечки. Попробовал, что суппорт здесь, но все равно я работать его не зажимает. Буду обслужу сейчас, прокачаю, поршень пошевелю. Ну, в общем, ладно, что об этом говорить, потом все это. Так, и пока, значит, замачивается все это дело керосином, пока все это замачивается, я залез в двигатель, под двигатель конкретно, и нашел причину дребезжания на холостом ходу. Вот. Сколько машине? 14 лет. Отгнила, как ее назвать-то, это железяка-то, экран выхлопной трубы, наверное, так, под поддоном.
Хомуты родные, смысла отворачивать нету. Они здесь уже и не подойдут. Как стоят они на привет, так и оставлю. Как временную меру поставлю сейчас 2 хомута обычных. Конечно же, они быстро сгниют от большой температуры, от сырости. Но пока ничего другого не придумал, будут стоять вот такие 2 хомута. Ладно, пока замачивается керосином, пойду поставлю эти 2 хомутика. Потому что оставлять без него тоже от глушителя будет сильно очень поддон нагреваться масляный. Картер. Ладно. Так, ну что, закрепил я три гаечки на 12 и центральный шток крепит 18 гайка. Я ее уже, конечно, ослабил, чтобы потом, когда будет снята стойка, чтобы не мучиться, не придерживать чем-то. И эти сейчас тоже ослаблю. Надо снять провод датчика АБС, у кого есть АБС, от стойки воссоединить, и снять скобу удерживающую шланг на стойке. Здесь у нас на 16, здесь на 18. Ну, в принципе. Потому что когда 1,5 года назад еще разбирал, все это, конечно, крутилось очень тяжело. Сейчас вот от руки крутится. Обработал, зачистил, обработал все болтики. И теперь вот они вот у меня совершенно свободно заворачиваются и отворачиваются. Все. Теперь сверху подвернуть 3 гайки, которые я говорил, и снимаем, стойку вытаскиваем. Других у меня просто-напросто нету. Вот. В прошлый раз из паранета вырубил прокладочку. Очень удобно, хорошо все держится. Так, значит, вот так вот у нас стойка, она находится на машине. Где здесь метка? Вот она метка. Называется корпус подшипника. Болтался. И уже вот от руки, вот значит все смазано, все и самое. Мне нужно только до подшипника добраться. И вот что я вижу. Подшипник нифига не работал. Вот он проворачивался. Вот он скрип. Хотя с виду ничего такого не скажешь. Подшипник как подшипник. Только, ну-ка, только что не крутится. Вот тоже видно, что проворачивался. Сейчас посмотрю, что здесь внутри у него творится. Нормально весь в смазке. Почему он не крутился? Непонятно. Да и вот все равно фиг ты его провернешь. Что-то здесь не то. Значит, буду ставить, не знаю, что это за подшипники. Может быть, они даже и родные. Но уже со смазкой. В обратной последовательности. Вот так вот. Стрелочка смотрит
на стойку. Так, придерживать надо, чтобы оно не проворачивалось, чтобы штук не проворачивался. И корпус подшипника тоже. Так, ну что, затянул 3 гаечки. Затянулся у меня шток прекрасно, здесь не провернулся ничего. Здесь дальше что? Вставил болты, наживил гайки, поставил на место скобу крепящую провод, поставил на место датчик АБС. Так, теперь, после того, как я наживил эти болтики с гаечками, держащие поворотный кулак, назовем его так. Что я теперь делаю дальше? Так. Значит, как вы помните, у меня здесь вот, можно регулировать развал. Протачивал верхний мульки, миллиметр где-то овальный делал. И вот теперь я, значит, до упора сюда делаю сейчас до упора, затягиваю, чтобы они у меня не выскочили. В общем, что, сейчас я их еще раз протяну нормально, ставлю колесо, замерю развал. Это я, в принципе, показывать тоже не буду, что вот такого я вначале показывал, как я замеряю. Если все нормально, опять снимаю колесо и начинаю обслуживать суппорт. Так, ну вот, все, опять колесо снял. Все у меня получилось четко. Вот уже видно, что намазал, значит, все уже крутить больше не буду. Ровно миллиметр разницы, как и было. Так, ну что, теперь я, раз уж колесо снято, немножечко обслужу сейчас с этой стороны подвесочку. Так, что мне для этого надо? Вот у меня шприц с трансмиссионным маслом. Кто не знает, для чего это мне надо, сейчас покажу. Значит, в верхней точке прокалываю пыльник, ничего с ним убираю не будет, и туда ввожу смазку. Все, это резиночки не жигулевские, так что даже назад смазка не идет, а смазка внутри шарнира очень даже хорошо способствует его работе. Вот туда и туда маслица. Вот так. Все. Хуже от этого не будет. Ну а насчет будет лучше или нет, это я помолчу. Каждый пускай думает о своем. Вот касторовое масло. Сейчас я сниму суппорт, колодки и под пыльник цилиндра волью где-то кубик касторового масла. Это для того, чтобы поршень не закисал нормально. Так, двигался. Сворачиваем пальцы, болты, в смысле направляющих. Оп, уронил в пыль. Ну вот, специально крючок для того, чтобы не висел у нас на шланге, на тормозном. Так, или проверяем колодочки, не путаем их местами. Дальше вытаскиваем
Вот. Направляющие наши. Берем смазку для направляющих с бортов. И сюда ее так вот. Лишнее можно убрать. Аккуратно иголочкой. Кстати, вот она. Касторовое масло уже залито. Шприц промыл. Подпыльничек. Вот сюда вот. И туда его. Здесь уже, конечно, пыльник этот протыкать нельзя. Под пыльник туда вводим это касторовое масло. Нажатием ключа даже уходит внутрь туда нормально. Поршень я вдавил. Естественно, суппорт теперь свободно должен одеться сюда. Подаю воздух около 1 атмосферы цилиндр. В главный тормозной цилиндр ставлю трубочку на рабочий цилиндр, ключиком на 11 отворачиваю и немножечко стравливаю. Просто сейчас получилось так, что камера не записала. Уже все прокачал, все сделал. Теперь ставлю колесо на место и выезжаю проверять, как это все у меня работает. Так, значит, после установки колеса на место не забываем его хорошо протягивать. Долить, проверить уровень тормозной жидкости в бачке тормозном. И прежде чем выезжать, так как я втапливал цилиндр тормозной, нажать на педаль тормоза несколько раз, чтобы он встал на свое место. Ну и теперь, блин, руль вообще мягенький, не узнать, как будто, блин, только что. Так, кстати, пробег. Пробег у нас 103 790. Выезжаем. О, рулит как. Мягко, хорошо, ничего. Никто теперь в крыло не стучится. Никто в крыло ко мне не стучится. Ну ладненько, вот теперь всем пока.